С наступающим Новым годом, друзья! Это самый светлый, самый чистый, чудесный праздник. Пусть в вашей жизни будет много сказки, много добра и, конечно, любви. Будьте счастливы! Концерт на Немиге не утихал до 4 утра. Поздравляли город с праздником белорусские артисты. С творчеством заодно шагнула столица в Новый год. Все сложилось, сложились все звезды. И даже этот дождь, и эта погода, это какое-то настроение души. Вот как будто мы смываем с себя все проблемы, все невзгоды, все, что наболело в прошлом году. Вот действительно от этого хочется избавиться, и так оно и случилось. У меня это произошло прямо на сцене. Я желаю лишь одного – нам мира, благоразумия, уверенности и стабильности в завтрашнем дне. Каждый прожитый день – это уже большая победа в нашем сложном глобальном мире. Но все, ко всему относиться с юмором, главное – верить в себя и в своих близких.